Когда я был маленький, у меня шапка была с ушками, как у зайчика. Мне ее папа сделал. Он хорошо шил, а я подрос и его пришил. Пришил к этой шапке. А потом он зашился в эту шапку, ушел в себя. И с тех пор я его больше не видел. Папа! Папа! Папа, ты где? Это я, Коля, твой зайчик. Ты прости меня, папа. Это я, Коля, твой зайчик.